Валенса. Это кто такой, интересно? Йоу-йоу-йоу, меня зовут Эдди Кингст, и вы смотрите 140 BPM Battle. Здесь самые горячие минуса, самые техничные MC. И помните, ни слова о грайме. Для начала представим нашего пиздатого диджея. Наш пиздатый диджей — это Бирдус, пошумите за него. А теперь представим участников. Участник справа, представься. Дёрти Монг. Дёрти Монг. Участник слева, представься. Легенда. РДО Москва. РДО, блядь. Итак, по итогам суефа начинает Дёрти Монг. Бирдус, врубай битло. Оу. Тихо, тихо, тихо. Йоу-йоу-йоу. Поехали. Начинаем. Тебя ебут все на этой планете. Ты настолько беспомощен, что если бы ты был педофил, тебе ебали бы дети. Тебя съем без поверить. Ха-ха, бля, ебать. Сука. Поехали. Тебя ебут все на этой планете, ты настолько беспомощен, что если бы был педофил, тебе ебали бы дети, тебя съем как спагетти. Неведомый Йети, сука, пишешь треки на пенсиум треки. Йо! Оу! Москва, Крипс! Дёрти, давай, блядь! Неведомый Йети, сука, пишешь треки на пенсиум третий. Тебя сделал гетто на этой пьесе. На месте квилета бухло кирасы, мороза лапена пораса. Я положу на рельсы, нет, ты не будешь арестом. Ты для меня стропи скриттера, как сапо, лезвие. Дёрти Монг тебя здесь уярит. Какой рэп, тебе бы синезатор самое место. Удар раком. Удар! Лопата, ты согнулся раком, как хованский за доширака. Когда я лечился от сифилиса, ты, сука, еще учился на продленке плести бисером. Когда я лечился от сифилиса, ты, сука, учился плести на продленке бисером. Я как-то зашел в туалет без стука и ужаснулся. Тебя ебала стропоном Юля Киви. Мы прилетели. Ебать, он шуму наделал. Давай, давай, дерьте. Ебош. Я как-то зашел в туалет и стукой узошелся тебя. Ебалы, стропоны бьюли киви. Но приглядевшись, все было нормально, ведь это был гнойный. Блять, сука. Сделайте шуму для Дёрти Монга еще раз! Бирдус, можно бить погромче, пожалуйста, немножко? И заново можно, пожалуйста? Сейчас наебашим, ладно. Е-е-е-е-е-е-е-е! Блять, спасибо тебе, Дёрти, что ты приехал. Это вообще респектовая хуйня против тебя батлить на самом деле. Е! Е-е-е-е-е-е! Хочешь фотки, бро? Иди бар на аллей. Ты не бармаглот, ты не бармалей. Комиссар полей. Твоя бабка слэндер, не санта, тихо, я бамба Лейла. Бамба Лейла, не
пиздей. Точёный бублик, мочёный сухарик. Вот так я буду называть тебя. Сученый пряник наденем на скальпель. Мать моя ярко, отец татарин. Сучий бой, ты не русский Ваня, а я русский Ваня. И ебу скиллами, разгоняю петухов. Копский Павел, ой! Йоу-йоу-йоу-йоу, давай еще раз. Сейчас нахуярю, пизда просто. Сейчас разобьемся просто. Е-е-е-е! Е! Иди в бар налей, ты не в бар маглот, ты бар малей, комиссар полей. Твоя бабка слепла, ренессанса, тихо, я бамба Лейла, не бамбал. Точеный бульбик, моченый сухарик, вот так я буду называть тебя. Сученый пряник натянем на скальпель, мать мадярка, отец татарин. Ты не сучий бой, ты не русский Ваня, а я русский Ваня, ебу скиллан. Разгоняю петухов, как копский Павел, о! Это МС Фалин, МС Фалин тебя в рот ебал, и МС Фалин тебя в рот ебал, МС Фалин тебя в рот ебал, оу! Moscow Grips, Moscow Grips, это Moscow Grips, Moscow Grips, Moscow Grips, ой! Ты не русский бой, ты не русский Ваня, я ебу скиллами, а я русский Ваня, ты сгоняю петухов, как топский Павел, 140 маховик, Поттер Гарри, ой! Moscow Grips! Входит в туалет без стука, в поисках залупа. Так как для своей мне не хватает лупы. Баланси на фалсе, кейс, кем гейпорт. На кейс, а слышишь, грей на пенсии, я не местен. Ну вижу тебя, Шурыгина, после бабла со мной вместе. Поехали. Да, бери, бабки есть. Все, тихо, не орите, чуваки. Я не местник, но вижу тебя, Шурыгина, после батла со мной вместе. Ты обречен на ад, как христианин, живущий на одну пенсию. Я не местник, но вижу тебя, Шурыгина, после батла со мной вместе. Ты обречен на ад, как христианин, живучий на одну лишь пенсию. Йон, я кань, ты авель, тебя съем, как щавель. По сравнению с твоими рифмами, с твоими рифами, я как на ум коржает. В твою шкуру вхожу, как голы забивает ворота Аршавин. Постараюсь с твоими рифами, я как на ум коржан. Твою шкуру забиваю голы, как ворота Аршавин. Это ёбаный пиздец, но ты как Лада Калина, как Мерседес-Бенц. Да, ты неплохой актер, я даже видел твой первый фильм. Но был под названием «Я люблю ебать обед». Ты неплохой актер, я даже видел твой первый фильмец, в котором был твой первый секс, только он был под названием «Я люблю ебать обед». Я дом побиваю, дом перенес, ты же одесский гусь, ты так же нелеп, как Бэр Лазар, кричащий за Русь. Я как Лада Калина. Сука. Бля, дёрте. Ты как Лада Калина, я как Мерседес-Бенц. Да, я видел тот первый фильм, в котором был тот первый секс. Только был по названию «Я люблю ебать обед». Я дом и пьё, дом перенёный, ты же одесский гусь, ты так же нелеп, как Бэр Лазар, кричащий за Русь. Ты в поисках утраченного времени, как Марсель Брус. Твоя тёлка неплохой садовник, у неё между ног хороший куст. Всё,
Давайте правду держать. Конечно, банщик хуенный, но тихо-тихо. Ты после утраченного времени, как Марсель Брус. Твоя тёпка неплохой садовник, у неё между ног хорошо выращенный куст. Ты любишь Германа Геринга, а мои текста шедевры, как у Пикассо Герника. Твои будто на гере писавшие, сука, Вера Брежнева. Микрофон в руках, я убиваю пересмешника. Ты одержим бесами, не Ставроги, но, сука, ты повесишься. Раунд. Димон! Чё Димон? Чё Димон? Чё Димон? Чё Димон? Да нормально! Чё Димон? Мозгу крипс, грязнокровка, полукровка, принц. Вроде пейбали, полумаглы, масмашмыги, полумные лавгут, мантикоры. Дядьки Огард в коридоре тебя ждёт Богард. Если ты себя возомнил богом, F1-1 я приду с глоком. Ой! Ой-ой-ой-ой-ой! Дети Моо! На левом плече Богдана, на правом залупа. Moscow Crips, грязнокровка, полукровка, принц. Вроде пейбали, полумаглы, мат-машмыги, полубный лавгут, мантикоры. Дядьки Огры в коридоре тебя ждет Богард. Если ты себя возомнил богом, F1-1 я приду с блоком. Оу! Парень здесь, значит, себе будет сбить на спесь. Если Фалин Эпси сказал тебе, что тебе пизда, то тебе пизда! Ой! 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 Ой, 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 ой! Дети Мон! Moscow Crips, грязнокровка, полукровка, принц. Вроде пейбали, полумаглы, мат-машмыги, полумный мантикоры. Дядьки Огры в коридоре тебя ждет Богард. Если ты себя возомнил богом, F1-1 я приду с блоком. Ой! Е-е-е-е-е, твоя тёлка не Мози Монтана, но об этом в следующем раунде. Окей, окей, это был первый раунд, ну чё, как оцените? Да, это просто пиздец. Диджей, давай второе битло. Йоу-йоу. Здесь драма и режиссер, как устурица. Настил бы тебя везде, даже во сне превратившись в твою полюцию. Полюция. Пиздец, полюция. Актуальная тема. Здесь драма и режиссер, как устурица. Настигну тебя везде, даже во сне превратившись в твою полюцию. Может, я и андердог, но рэп из меня, как Лукашенко без усов. Может, я и андердог, но рэп из меня, как Лукашенко без усов. Твое место на диване, ты тут, как Наоми Кэмпбелл в Ку-клукс-клане. Панчи, как удары роки, сроки позавидовал бы сам Софокл, пишу текста. Я офигеваю даже гнойный. Рэп из Монка, это как лысый из Бразер для съемок порно. Это невозможно. Рэп без мог, это как лысый с Бразер для съемок порно. Это невозможно, твой кумир Элтон Джой. Ведь ты хочешь так же знойным быть вдвоем. Йоу. И здесь картина, я Иван Грозный убиваю своего сына. Ведь ты, ебить я папа Карла, ты мой Буратино. Я тебя распилю на древесину, опалю бензином. Сука, я тебя задушу. И задушу своей мочой, как на твоем любимом сеансе уринотерапии. Ау.
Твоя тёлка мой Зимонтана, ведь твоя тёлка носит бандана. Тратим все бабки на вещи-вещи, тратим все бабки на вещи-вещи. Гуки гуляют в нашей мерче, гуки гуляют в нашей мерче. Все суки гуляют в нашей мерче, и букер гуляет в нашей мерче. Оу! Е-е-е! Мой Зимонтана! Гря! Тихо! Мой Зимонтана, ведь твоя тёлка носит бандану. Стас, пусть батла даст за трещин. Тратим все бабки на вещи-вещи. Оу, это антихайп. Фали на бите, дети улетает. Да, фали на бите, это антихайп. Фали на бите, дети улетает. Оу, это антихайп. Фали на бите, дети пролетает. Да, фали на микро, это антихайп. А ты лизал метро за пятихатку. Оу. Ой, ты из метро за пятихатку. Помнишь, волду привобрали катку. Ты тогда въехал с катиха. Тетя словил бледного, стал халками. Превратился зеленого петуха. Ой, в Питер брут, тут ебут. Каких, как ты и тут. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Это антихайп. Антихайп. Ой. Чё за хуйня там дальше должно было бы идти? Е-е, давай еще последний разок. Е! Для всех, кто еще не понял, блядь, это Dirty Mon в городе Санкт-Петербург, блядь. 140 BPM батл! Мой Зимонтана, ведь твоя тёлка носит бандану. Даст после батла немало за трещин. Тратит все бабки на... Ой, антихайп, фали на бите, дети улетает. Да, фали на микро, это антикайф. А ты сосал метро за пятихатку. Ой, фалин крут. А тут ебут таких, как ты. Всё, да, заебись там. А зачем заново? Это же самое прочитал, только добавил ё-ё-ё. А я думал, что релойды — это вот такая штука, нет? Можно много раз свой текст читать, просто пизда это. Ребята, релойды — заебатая тема. Да. После ирония! На последний раз. Сейчас всё, и ещё третий раунд. Так много еще. Да, мы еще здесь надолго, друзья. Да, мне уже так. Я осуществлю твою мечту, я тебя подаю. Я осуществлю твою мечту, я тебе положу кровь. Подарить тебе стропон, о котором ты мечтаешь целый год. Dirty Mon здесь прям сейчас убирает пола МС на раз и два, потому что он всего лишь пидорас. Под черными очками он скрывает два фингала, который получил от Moscow Crips. Dirty Mon не охрип, он читает свой действующий. Поднимается на Олимп, как Зевс. Пола на МС, ты всего лишь гамма-сек. Поднимаюсь на Олимп, как самый Зев. Fallen MC, ты всего лишь гамма-сек. И теперь ебёт в жопу Юли Киви. Почему, я не понять не могу. Наверное, ты хочешь получить попую. Блядь. Всё. Так, ребята, это был второй раунд. Ну чё, как вам? Давай, давай, еще, да, второй раунд, еще немного. Конечно, второго раунда. Конечно, блядь. Погромче Бирдус, пожалуйста, биток. Нихуя не слышно. Запомните, вопить, злить, бить, топить. Тебя достать, возить, сплить, бить, топить.
пить и обижать. Ты не должен кричать ему гад, ты не должен подключать свои ботинки или мат. Шутки прочь, в сторону, здесь я хочу тебе помочь. Выше голову, просто чтоб хулиган от тебя отстал. Скажи ему, друг, ты рано-рано утро покинул свой дом, а вернулся, когда опять встала за окном. И твой любимый отец взял ремень и сказал: ну все, сынок, молись и клянись, чтоб это в последний раз было. С улыбкой у дебила приляжь на диван, типа очень устал, и делай все, как я тебе сказал, заколебал ты. Ты лазить по городу ласкает женщина, ты не можешь сказать ему: стой, возьми, посоветуйся со мной. Ведь я не крутее, чем ты, ты не глупее, чем он. А он в свою очередь знает, он знает, какая ты на самом деле дура. Он, но ты слушай меня, я знаю, как отворить его из меня. Не станешь лить слезы из глаз, бросать его с победы в унитаз. Сиди, слушай меня, не хочу тебя зла, если уж ты влюблена в козла. Сиди, сиди. Гай скандала, тихо, мирно, друг, заколебал ты, Целый день по городу мотался, с ног до головы заколебался. Небритый, голодный, усталый и злой, но весьма довольный собой. Ты собрался домой, сел на второй трамвай, а там на тебя наехал пожилой бугай. И ты вдруг от грязных кирзовых сапог на своем ботинке обнаружил вот такой липок. Но пойми, это не повод лезть в драку, хотя и надо проучить собаку. Води в него горящий глаз накал, скажи, скажи ему в лицо, заколебал ты. Ой! Ну что, теперь можно третий раунд? Давай. Что, нам все нормально, да, Санек? Давай третий раунд. Эй, йоу, третий раунд, давайте моем, пошумим! Йоу! Фала МС, ты хочешь быть топовый МС? Вот мой тебе совет, не будь пидором, иди пососи! Прислушайся! Йоу! Фала на МС, ты хочешь быть топовым МС? Вот мой тебе совет, не будь пидором, иди пососи! И на себя-то посмотри, ты как наркоман, который ебал 100 шмар. И я тебя хуяра прямо здесь, лопатой поебало. Что с тобой происходит, я даже не понимаю. Ты жертва Чернобыльской АЭС. Черт, ты мог говорить тебе, ты полный пиздец. Я даже не знаю, кто твой отец. Моя сперма радиоактивна, как плутоник. В твоей рождаются такие гомункулы, как Фоломкин. Я расхуярю тебя без труда. Ведь со мной всегда моя братва. Москва прибыла, все вода на левой стороне. Патрулирую районы ночью и днем. Фала на все. И Шахов ебет. Все. Тети! Это тети, это не дети, это тети. Если вы сегодня сюда придете, то увидите. Это тети, он тут стоит. Это тети, отличный флип. Если ты хуёвый МС, тети, стой и хуй пососи. Е-е-е-е-е-е! Давай дальше. Дети Монг, отличный флип. Если ты пришел, то флип. Фалин МС расскажет быстро, как из себя сделать толкиста. Вот у тебя хуёвый ствол. Какой у тебя хуёвый ствол? Я думал, у тебя хуёвый ствол. Нет, блядь, у тебя хуёвый флоу. Нет, не ствол, у него хуёвый флоу. Нет, не стол, у него хуёвый флоу. Нет, не стол, у него хуёвый флоу. А у меня отличный ствол и отличный флоу, йоу. Я тебя опять уже отъебал с коней. Отличный звук, если вы не слышите. Это рифмы мне нашептали свыше. Свыше, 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 свыше. Тёти Монт, что слышно, слышно, слышно. Тёти Монт, что слышно, слышно, слышно. Тёти Монт, встала у тебя шишка. Шишка, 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 йоу. Тёти Монт, это слишком. Тёти Монт, встала шишка. Тёти Монт, это слишком. Я считаю, встала шишка. Тёти Монт, это слишком. У меня отличный шиш. У тебя большая шишка, но у меня отличный шиш.
Я знаю, что ты любишь сосать палок. Ну я за тобой не подглядывал. Мне это рассказала твоя баба. Ты работаешь у Гнойного банщиком в бане. И тебя там случайно приходовали в темноте по пьяни. Перепутав с резиновой бабой, которую украли из моего, сука, шкафа. Я тебя хуярю на раз, ты два. Фалан МС, у тебя между ног почему-то пизда. Я думал, ведь ты пацан. Но ты штаны нассал. Приведи меня и моего ствола. Фалан МС, мой тебе совет. Не будь пидором, иди пососи. Легенда, легенда, спасибо тебе. Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо, так. Спасибо, спасибо. Когда я стану большим и важным, я это запросто все улажу. Допустим, я буду мэр столичный, я все указы составлю лично, чтобы девчонки всегда хотели в любой месяц, в любой день недели. Хотели ясно и беззаветно любого, кто на расстоянии метра. И в темноте, и при свете солнца, и старых перцев, и мятных поцов, и чернобровых, и белобрысых, и даже толстых, рябых и лысых. И в содержании моей платформы я буду вечно сниматься в порно. Но это будет еще не скоро, и это очень большое горе. Спасибо. Окей, ребята, ну что могу сказать? Что станет свидетелями того, что в дальнейшем станет легендой. Это просто охуенно. Пошумите за этот батл. Так, а давайте оценим этих ребят по отдельности. Как вам, Dirty Monk? А как вам, Fallen MC? А как вам, Dirty Monk? Или Fallen MC? Йоу, всем спасибо, это был 140 BPM Battle. Подписывайтесь на наш канал, подписывайтесь на Dirty Monk, на Fallen MC, на всю хуйню. Подписывайтесь, всем спасибо, эй, йоу!